Доброго всем! Сегодня к нам в работу поступила головочка Ford Focus. Почти 1 литр 2013 года. Ничего вообще с ней не делали. По утверждению клиентов ее вот сняли. И вот она в таком состоянии приехала к нам. То есть механик снял и отправил ее к нам. Работает этот автомобиль сугубо на бензине. Ну просто идеальное состояние, как вы видите. Никто ничего не делал. Ни с седлами, как вы видите, вот они блестящие такие седла с хорошими фасочками. Ну, выпуск, да, немножко нужно будет подзаузить. 45-ю фаску можно вообще не трогать, то есть заузить только 60-ю. Может быть, алмазиком пройтись, но это после мойки чистки мы посмотрим. Алмазиком чисто зашлифовать поверхность, то есть практически с этими седлами ничего делать не нужно. Впуск также идеальный, ну, немножечко подправим, конечно, алмазиком, либо же подрежем на станочке, едва-едва коснувшись. Для начала мы перевернем валами кверху и посмотрим, что же приключилось в этой головке. Валы идеально вращаются, как вы видите, здесь состояние тоже идеальное. Итак, что же произошло? Вот мы видим, лопнул один бугель. Вот и второй бугель сломан. Как оказалось, люди буквально не знали, что нужно менять ремешок периодически. И на одном ремне проехала машина 280 тысяч. Здесь ремешок находится, как и цепь в масле, вращается зубчиками. Но я думаю, если бы поменяли вовремя ремень, то и головка еще долго и долго ходила. Как сказали хозяева, у них по мануалу замена в 250 тысяч. Ну, как бы, если бы они поменяли вовремя, то ходила бы и ходила эта головочка. Ну, а так как ремешок вовремя не поменяли, то мы видим такую ситуацию. Это вот клапана, моторист рассухарил клапана, как вы видите, клапаны тоже в идеальном состоянии, то есть практически никаких нагаров. Очень красивые клапаны, никто их, естественно, не обмывал, ничего с ними не делал. В этом ящичке моторист сложил и положил в порядке, как должны лежать клапаны и толкатели. Пронумеровал. Смотрим на клапана и видим, что такое ощущение, что эти клапана вообще новые. 280 тысяч пробежал клапан после того, как я промерил клапана. По износу они оказались все идеальны. То есть износ абсолютно минимальный, там максимум 1 соточка. Ну, выпуск, конечно же, немножко поджаренный, но это и понятно. Выпуск больше изнашивается. Ну, вот как раз на выпуске и был износ 1 соточка. То же самое со втулками. Втулки находятся в идеальном состоянии. Ну что ж, раскручиваем бугеля и обязательно посмотрим на болтики. Потому что там, где произошел удар, то наверняка эти болты будут гнутые или потянутые резьбой. Поэтому, когда мы выкрутим болтики, нужно будет обязательно на них посмотреть. Ну, собственно, обратить внимание, конечно же, и на остальные болты. Итак, раскручиваем и смотрим. Да, визуально очень даже заметно, что болтики вот вращаются, видите, как он как овал ходит по эллипсу. И даже визуально видно, что болты не то что потянутая резьба, но и гнутые. Поэтому те болтики, которые нас не устраивают, мы помечаем. И в список запчастей запишем эти болтики. Ну а этих 2 поломанных бугеля мы будем изготавливать самостоятельно. И, конечно же, на биение нужно будет промерить этот вал. Ну, проверим оба, естественно, вала, но особое внимание мы обратим здесь, и что-то сдается мне, что вал будет тоже гнутый, раз произошла такая беда. Снимаем бугели со второго вала. Протрем шеечки валов от масла и посмотрим, каков. Конечно же, видно, что валы поработали, но они поработали не критично, то есть как обычные валы. Абсолютно ничего с ними не нужно делать, разве что полирнуть эти шейки. Также оценим износ и самой постели вала. И здесь ничего критического мы не видим, то есть трогать ничего здесь
не нужно. То есть не надо восстанавливать постель. Теперь обязательно проверим клапаны на биение. Что самое интересное, 3 выпускных клапана как раз в этих цилиндрах, где были сломаны бугели, они имеют биение. 4-й клапан имеет биение небольшое, в принципе можно постараться было бы его вышлифовать, но клиент сказал, что не нужно вышлифовывать, я куплю 4 новых клапана. Хотя 5 соток, как бы вы понимаете, что это не критично, можно было запросто вышлифовать. Помечаем гнутые клапаны крестом и откладываем их в сторону. А вот теперь посмотрим на валы. Вал выпускной имеет практически 8 соток биения, это очень много. Впускной вал, как видим, вообще идеален, то есть нет биения даже сотки, что называется вал спид. Естественно, что было об этом сказано клиенту. Клиент был в шоке, потому что вал стоит очень много денег. То есть вал-то сам может быть и не так много денег, но нужно поменять звездочку, поставить, это целый геморрой, и у нас сделать это практически невозможно, а купить новый вал вместе с этой шестеренкой это стоит космических денег. Поэтому по согласованию с клиентом, клиент дал добро, чтобы мы этих 7 соток убрали, то есть чтобы мы отрихтовали вал. Конечно, дело стрёмное, но вал чугунный, когда он не полый, отрихтовать можно, и проблем как бы мы не наблюдаем, но здесь вал имеет канал маслоподачи, поэтому только лишь согласие клиента, только лишь по его настоянию, скажем так, хотя мы сперва отказывались этого делать. То есть человек сказал, все, что произойдет далее, это будет моя беда. Мы подровняли вал. Пока мы этим занимались, расточник, координатор расточного станка Виталий приступил к изготовлению бугелей. То есть изначально токарь сделал 2 кругляшки, 2 вот таких болванки заготовки. А Виталий расточник зажал сперва бугель, один из целых бугелей. Сделан это для того, чтобы можно было осуществить промеры, снять координаты, занести все это в список, чем он, собственно, сейчас и занимается. Далее Виталий выравнивает стороны, выгоняет их в нужную толщину, потому что на токарном станке эти болванки были грубо обрезаны с небольшим припуском, там несколько миллиметров. Теперь же Виталий делает идеально ровные в размер заготовочки. Итак, контрольный замер. Нужно еще сделать 6 десяточек. Снять еще 6 десяточек. Естественно, Виталий убирает эти 6 десяток. Контрольный замер, все. 13 миллиметров. То есть именно та толщина, которая есть у оригинального бугеля. Сколько у нас там высоты? Миллиметров 15 режем. Теперь отрежем 15 миллиметров с макушки. Сейчас мы сделаем бугель по высоте. Сделаем это все сразу для 2 бугелей. Зажмем их. И Виталий начинает понемногу снимать 15 миллиметров. Переворачивает полученные полукруги на другую сторону и снимает сверху остатки, естественно, промерив, сколько должен быть по высоте бугель. Померили, посмотрели, нужно еще 1,5 миллиметра снять. И вот в итоге у нас получились такие заготовочки. Меряем толщину, то есть ширину бугеля. 54, а здесь у нас, грубо говоря, 60. Для того, чтобы войти в размер, нужно еще по 1,5 миллиметра с каждой стороны снять. Что Виталий, собственно, и делает. Он берет, сперва снимает 1,5 миллиметра с одной стороны, затем переворачивает их, уже операцию производит и с обратной стороны.
Виталий составляет оба полученных бугеля и сделает сейчас центральное отверстие. Сразу в двух бугелях отверстие под распределительный вал. Отверстие под распределительный вал. Естественно, размечает, делает центр. Затем керном кернит отверстие для сверления и уже сверлом начинает сверлить. Сверло на 19. Рассверливает, а уже в остальной размер Виталий будет вгонять при помощи резца. Диаметр вала 25 мм, мы оставим 24 мм диаметр, поэтому от 19 по миллиметрику полтора Виталий начинает снимать внутренний диаметр. И таким образом доходит до 24 мм. Затем обязательно нужно будет сделать канавочку. Канавочку нужно будет сделать на диаметр, чтобы после расточки до 25, чтобы канавочка эта была определенного диаметра. Поэтому Виталий вымеряет глубину канавочки на оригинале, и такую же глубину канавочки делает и в новых бугелях. Обязательно капает маслица и приступает к резанию. Теперь Виталий вынимает, вот какая красота у него получилась. Далее нужно разметить отверстие, сделать отверстие под болты бугелей. Естественно, сперва намечает отверстие, берет сверлышко. Болтики у нас диаметром 6 мм. Сверлышко берет Виталий 6,2. И в оригинальных есть наполовину сверление диаметром 7 мм. Зачем это сделано, непонятно, потому что направляющих здесь нету. Но Виталий повторяет сверление тоже семерочкой и делает их также наполовину, как и в оригинальном бугеле. Теперь Виталий пробует, что у нас получается. Виталий ставит бугель на свое место, берет два болтика, обтягивает их и смотрит, как они сидят. Теперь Виталий делает занижение под шляпки болтов. Они получаются около 1,5 мм. Выставляет фрезочку и снимает с обеих сторон эти 1,5 мм. Занижение было там где-то получалось толщина 19. Вот Виталий сделал 19 и, собственно говоря, на этом останавливается. Бугеля готовы. И теперь их можно передавать дальше в работу росточнику постели Тимофею. Тимофей, естественно, как вы знаете, я вам уже рассказывал, как делается, восстанавливается постель. То есть занижаются немножко бугели, то есть снимаются 2-3 десятки, а то и 4 десятки. Тем самым резец идет ниже, снимает с поверхности постели в самой головке и в бугеле. Вот так на токарном станке подрезаются бугели, все 4 бугеля на 3 десяточки. Обязательно токарь Виталий полирует шейки распредвалов. Вот таким нехитрым способом, собственно говоря. Далее Тимофей ставит бугели по своим местам, естественно, обжимает их с усилием, выставляет резец и, как я раньше рассказывал, протачивает за несколько подходов, протачивает за несколько проходов до диаметра шейки вала, а затем накидывает 6 соток, 5-6 соток и делает уже чистовой размер с необходимым требуемым зазором.
По окончании работы, естественно, удаляется вся стружка, выливается из всех каналов, удаляется вся стружка. Ага, поехали. Ну а пока ребята занимались своими делами, я очистил клапаны от нагара. Вот такой красавец, как справа он получается. Естественно, восстановил фаску тарелки клапана. Клиент привез новые запчасти. 4 клапана от Фреции. Сейчас посмотрим на них. Вот кому интересно, какой код имеют эти клапаны. Сравним их, естественно, по диаметру, по расположению сухарей. Ну, на всякий случай, скажем так. Клапан возьмем, попробуем магнитом. Выпускной он не сварной, как оказалось. Хотя, как правило, все выпускные, вы знаете, ставятся сварные. То есть ножка износостойкая, а головка клапана жаропрочная. Поэтому получается сварной, но здесь получается цельный, с жаропрочной стали. То есть он не магнитится. Ну и видно, что там, где идет рабочий ход ножки клапана, там выполнено покрытие. Это вот сальники такие интересные, у них пружинки из цветного металла, то ли это покрытие такое. Ну и 3 оригинальных болтика. Я решил все-таки подрезать сюда на станочке, не касаться практически 45-й фаски, только подрезать 60-ю. Ну и после подрезки обязательно притереть клапаны к седлам. Теперь нам нужно выполнить регулировку, первоначальную регулировку. То есть я оставляю клапаны по своим местам на старые сальники. Ну и размещаю, как были разложены толкатели. К слову говоря, моторист сказал, что какие-то странные зазоры у этой машины. Очень огромные зазоры на впуске и поджатые на выпуске. Ну, сейчас посмотрим. Кстати говоря, даже по мануалу они идут немножко увеличенные зазоры. Расставили толкатели, теперь ставим на место валы. Обязательно смазываем шейки маслом. Расставляем пугеля по своим местам. Естественно, все их оттягиваем с усилием. И теперь мы можем осуществить первоначальную регулировку. Итак, смотрим, что у нас на впуске делается. 0,2 на впуске вылетает. 0,2 вылетает. Берем 0,3. 0,3 тоже также вылетает. 0,4 в одном месте заходит, в другом уже не хочет. Это огромный зазор, с учетом того, что я пошлифовал тарелку клапана, там притер, соток 5 точно ушло. Смотрим в остальных местах. В остальных местах тоже самое. То есть как бы зазор нереально большой на впуске. Как и говорил моторист. Хотя, как утверждают клиенты, в мотор вообще никто не лазил. И даже когда я затем отдавал головку, уже готовую выдавал, я еще раз переспросил, они сказали: нет, мы покупали эту машину в автосалоне, новую, с нуля, и за все время эксплуатации никто туда не залазил, не снимал. Во-первых, не очень многие хотели заниматься этим ремонтом, да и практически не могли найти, потому что машина, как они сказали, редкая и, в общем-то, геморройная, поэтому мотористы отказывались ее делать. Проверяем, что у нас получается на выпуске. 0,2 не лезет. В итоге, грубо говоря, у нас в круговую получилось, что на холодном клапане зазор 0,35, на горячем 0,25. Я думаю, что такого быть не может.
Я думаю, что, скорее всего, перепутали толкатели. Хотя я вновь таки переспросил еще раз у моториста, не мог он перепутать толкатели. Он сказал, нет. Я снял головку и померил зазоры, и вот сам увидел такие зазоры. То есть я, говорит, ничего там не путал, не менял, они такие и есть. Сейчас я померяю толкатели, посмотрю, какие зазоры. Неужто где-то кто-то напутал с этими зазорами, кто-то что-то не договаривает. И если так есть, то можно обойтись тем, что поменять толкатели, тогда как бы у нас все срастется. Мы так и сделаем. Итак, меряю толкатель на впуске, меряю толкатель на выпуске. Итак, на впуске, там где большой у нас зазор, толкатель оказался меньше, а на выпуске толкатель оказался больше. Теперь, если мы сейчас размер, то есть там 3 мм и 176, а на впуске 3017, то есть если мы сейчас впуск и выпуск поменяем местами, то у нас практически все станет на свои места и зазоры будут практически в идеале, но разве что можно будет до максимальных размеров подправить, чтобы больше, дольше проходила головка. Меньше. То есть теперь, если мы меньше поставим сюда, больше поставим сюда, то у нас должны зазоры выровняться. Ну, для чистоты эксперимента я проведу еще на 2-3 толкателях. И как вы понимаете, все оказалось аналогично. То есть я сейчас что сделаю? Я возьму, поменяю толкатель. То есть я не понимаю. Что-то берут меня большие сомнения, чтобы на заводе могли перепутать. Но однако же оно как-то все-таки работало. И я не поверю, что за такой срок работы, чтобы на холодном валу, на холодной стороне зазор увеличился, а на горячей он так сильно просел. То есть, такого быть не может. Чтобы изначально на холодном был зазор гораздо выше мануальных. Потому что вы сами понимаете, пусть я 5-7 соток обработал, то есть зазор на холодном тогда выходит там чуть ли не полмиллиметра. То есть, такого реально не может быть. Больше, чем мануальный получается зазор. Нет, здесь что-то не так. Вновь таки повторюсь, или кто-то что-то не договаривает, или какая-то непонятная тема. Собственно, я подписываю стаканчики на всякий случай, чтобы не запутаться самому с собой. Мало ли. Для этого их протру. Все, писал фломастер, пронумерую. Ну и теперь буду менять стаканчики местами. То есть выпуск ставлю на впуск, впуск на выпуск. Естественно, все вновь ставлю валы, вновь ставлю бугеля, вновь их обтягиваю и проверяю, какие зазоры получаются у нас теперь. Сразу же пробую на выпуске 0,3 заходит. Пробую щуп 3,5 входит. Пробую 4, в одном месте заходит 4 десяточки, еле-еле так с натягом, во втором месте нет. То есть вот он зазор, по мануалу самое интересное зазор 45, то есть большой зазор изначально, 4,5 на выпуске и 3,5 на впуске. Попробую теперь на впуске, что у нас получается. Две десятки влетает. Беру 2,5. 2,5 тоже лезет. Ну, лезет кое-как. То есть на впуске можно сделать 5 соток. И получится 3 десятки. То есть когда поставим на место пружины, этот зазор еще увеличится. Потому что будет поджиматься вал, там получится где-то 3,5. То, что нам как раз и нужно. Пробую на всех остальных клапанах. Фактически выходит фактически та же история. То есть делаю на всех клапанах, подшлифовываю их всего лишь на 5 соточек. Это как раз те 3-5 соток, которые я снял, восстанавливаю фаску тарелки клапана. Ну и так, сейчас сделаю я это сперва на
спуске, то есть что я по 5 соточек вытаскиваю клапаны, по 5 соточек их подторцовываю. Конечно же, ставлю все это на место и, естественно, проверяю. Теперь вывожу выпуск точно таким же способом. Ну, там, понятно, 5 соточек на 2 старых клапанах, а вот 4 новых клапана я подторцую десяточку. Это вполне нормально, это немного. То есть я не сниму с торца клапана защитный слой. Теперь это все можно разобрать, отправить головку на фрезеровку. Естественно, ее обмыть, ну и все уже собрать в кучу. То есть засухарить клапаны, поставить валы, обтянуть и отдать клиенту. Собственно, на этом у меня для вас все. Оставляйте комментарии, задавайте вопросы, кидайте донат, обязательно отвечу. И без аварийных вам поездок.